Увлекательнейшая детективная история, долгожданное продолжение потрясающего триллера, сверхъестественные приключения, историческая драма и не только в сегодняшнем выпуске. Привет, вы на канале Shadow Tavern, и сегодня у меня для вас 10 отличных новых сериалов, которые стоит посмотреть. Располагайтесь поудобнее, согревайтесь вкусным чаем и приятного просмотра. Ферма Кларксона. Этот сериал — обаятельное и блестяще поставленное шоу о становлении фермера, которое в своей основе представляет глупое непринужденное приключение. Несмотря на это, в шоу освещаются реальные проблемы, связанные с фермерством и его влиянием на экосистему, причем делается это без назойливой назидательности. В ходе сериала можно заметить, что Джереми Кларксон действительно вкладывается в эту фермерскую жизнь, и его забавные попытки выставить себя на посмешище вызывают даже искреннее уважение, ведь делается это все, чтобы показать серьезный труд остального персонала. Шоу показывает реальные личности тех, кто участвует в управлении большой фермой и остается верным своим корням, сочетая в себе юмор и культуру. Отличительной чертой фермы Кларксона является более серьезный тон, чем в других проектах шоумена. Однако юмор и розыгрыши все еще присутствуют, придавая шоу особый шарм. В конце концов, сериал показывает, что фермерство — это сложное и глубокое дело, требующее знаний и навыков. И это желанное изменение в жизни Джереми Кларксона, который уже построил свою карьеру в развлекательном телевидении. Начало января порадовало поклонников процедуралов появлением нового и впечатляющего финального сезона «Счастливой долины». Это многослойный триллер, который рассказывает историю Кэтрин, опытного и преданного копа, которая никогда не забывает и о своей роли заботливой мамы и бабушки. Сериал является мастер-классом эффективного, захватывающего и эмоционального повествования, которое легко погружает зрителя в историю. «Счастливая долина» в каждом кадре говорит о своем реализме, начиная от декораций и заканчивая главными героями. Все персонажи сериала правдоподобны, а место действия — прекрасная английская долина с колоритными зданиями, окутанная туманом и сыростью. Сюжет последователен и точно выдержан. Самое прекрасное, что у создателей сериала с самого начала было определенное видение этой истории. Триллер, несмотря на успешность, не превратили в денежную корову. С первого эпизода прошло целых 9 лет, и качество ни на каплю не снизилось. Практически обязательная к просмотру новинка для всех поклонников детективных шоу. Покер Фейс — комедийно-драматический детективный телесериал, созданный известным режиссером Райаном Джонсоном, который совсем недавно порадовал нас двумя успешными фильмами «Достать ножи». Сериал рассказывает историю Чарли Кейл, идеального, пусть и не самого финансово успешного частного детектива, с невероятной способностью определять, когда кто-то лжет. В своем Плимут Барракуда она ездит от дела к делу, раскрывая тайны убийств и ловя преступников. Покер Фейс вызывает в памяти ряд классических детективных сериалов и фильмов в духе «Дела недели», таких как «Досье детектива Рокфорда», «Беглец» и, естественно, «Коломбо». Райан Джонсон намеренно дает дань уважения последнему, не только используя текст вступительных титров, но и формат How Catch 'em, то есть реверсивный детектив, когда преступник известен с самого начала, а главная задача сыщика — найти способ доказать его вину. Однако Покер Фейс не просто копирует формулу классических и известных тайтлов, но создает запоминающийся и уникальный криминальный сериал, который крайне выгодно выделяется на фоне большинства процедуралов. Это по-настоящему увлекательное шоу, которое имеет все шансы стать долгоиграющим и максимально интересным средством эскапизма для всех поклонников детективов. Если вы любите классические сюжеты о расследованиях, то этот сериал определенно стоит посмотреть. Экстраординарная. Согласно синопсису, сериал повествует о жизни Джен, девушки, которая не обрела сверхспособности в мире, где каждый получает их в свой 18-й день рождения. Несмотря на это, она отправляется в жизненный путь в поисках своей возможной суперсилы, и в этом путешествии она может обнаружить радость простого существования. Хотя тема людей со сверхспособностями уже довольно избита, Экстраординарная предлагает свежий и непредсказуемый сценарий, который привлекает внимание зрителя. Главные герои сериала — Джен и ее соседи по квартире, сыграны очень убедительно, а юмор, который присутствует в шоу, создает приятную атмосферу. Отличительной особенностью является отсутствие экшена, приключений, оборотней, монстров, ведьм или акцента на способностях. Вместо этого здесь представлены простые люди, истории которых взрослеют вместе с героями. И это действительно привлекает внимание зрителей, которые бесконечно устали от огромного количества супергеройских блокбастеров. И, наконец, сериал — типичное британское комедийное шоу. Он отличается от американских сериалов своим юмором, который не обращается к клише, а представляет чистые и замечательные истории и шутки. В целом, это прекрасный выбор для тех, кто хочет посмотреть необычный и увлекательный ситком о людях со сверхспособностями. Ситком, который не страдает от банальности и избитости своих тем.
Терапия. Сериал рассказывает историю Джимми, который пытается справиться с потерей жены, сохраняя свою роль отца, друга и психотерапевта. Он решает использовать новый подход в общении с людьми, нефильтрованную и жестокую честность, чтобы помочь им и, возможно, самому себе вернуться к свету. Персонажи в сериале оригинальны и не стереотипны, отношения между ними сложнее и эмоциональны, а реальные человеческие проблемы хорошо изображены. Шоу представляет собой удачное сочетание комедии и грусти, которое может вызвать и смех, и слезы. Сериал создан тремя знакомыми зрителям по многим популярным комедиям, актерами, сценаристами, режиссерами Бреттом Голдштейном, Биллом Лоуренсом и Джейсоном Сигелом. Последний играет самого Джимми, его присутствие чувствуется практически в каждой сцене. Харрисон Форд, рекламирующий терапию на постерах, также часто появляется на экране, хотя его роль не является центральной. Тем не менее, его значение в сюжете гораздо больше, чем кажется на первый взгляд. Если вы ищете умную и увлекательную комедию с серьезными идеями, то этот сериал стоит посмотреть. Сериал «Ты» основан на одноименной книге Кэролайн Кэпнес, рассказывает историю опасно обаятельного молодого человека по имени Джо, который идет на крайние меры, чтобы внедриться в жизнь тех, кто ему приглянулся. Сериал после перехода с родительской платформы дебютировал на Netflix и был хорошо принят зрителями, благодаря захватывающему сюжету и плавному развитию событий, которые рассказываются глазами антигероя Джо. При этом сериал остается достаточно мрачным и страшным, но в то же время интересным, что помогает ему развиваться. Вся история начинается с того, что Джо влюбляется в Бек, когда девушка появляется в книжном магазине. Он начинает преследовать ее в социальных сетях, наблюдает за ее домом, крадет вещи и узнает все ее контакты. Чем дальше, тем более жуткими становятся его поступки. При этом он остается настолько спокойным, что все, что он делает, кажется зрителю нормальным. В этом году вышел уже 4-й сезон, который отличается от предыдущих 3 по тону и качеству. Произошла смена актеров и обстановки, продолжение уже не несет в себе события предыдущей части истории. Отзывы на новые эпизоды сейчас практически везде негативные. Однако актерская игра и кинематограф по-прежнему превосходны. Фанаты сериала, пожалуйста, оставьте свое мнение о новом сезоне в комментариях. «Женщины войны» – французский мини-сериал, действие которого происходит во время Первой мировой. Сериал рассказывает истории 4 женщин – Маргариты, Каролины, Агнес и Сюзанны, чьи жизни пересекаются во французском городке на фронте. Сериал исследует тему участия женщин в войне и знакомит зрителей с миром, где злодеями являются не только национальные враги. «Женщины войны» исследует в том числе повседневные проблемы шовинизма и сексизма начала 20 века в захватывающем реалистичном повествовании. Сериал хорошо передает обстановку и атмосферу времени, что помогает зрителю перенестись в прошлое и пережить те моменты вместе с героями. Костюмы, архитектура, мебель и другие производственные ценности сериала превосходны. Хотя историческая точность не является главным элементом, изображение ранений, морального духа войск и обращение с ранеными кажется довольно точным. Сюжет и актерская игра хороши, хотя временами немного излишне драматичны и вынуждены. В целом, «Женщины войны» — это отличный французский мини-сериал, который является данью уважения женщинам-героиням, сражавшимся на войне. Агентство Локвуд и компания. Телевизионная адаптация серии книг Джонатана Страуда, созданная известным британским режиссером и комиком Джо Корнишем, который наиболее известен фильмом «Чужие на районе». Действие происходит в Лондоне 2023 года, однако в этом мире около 50 лет назад произошло нечто странное. Появились призраки, которые могут ранить и убить людей. Правительства мира приняли законы о комендантском часе, чтобы защитить своих граждан, и Локвуд и Ко — единственные независимые охотники на привидений. Главные герои — подростки с необычными экстрасенсорными способностями, которые борются за безопасность Лондона. Они должны не только выследить и уничтожить призраков, но и разгадать тайну, которая может предотвратить большую катастрофу. Должен отметить, что даже если поначалу сериал напоминает типичный Young Adult проект, он логичнее и качественнее своих конкурентов. Да и персонажи в этом сериале не настолько раздражающие, как в других. К тому же у них есть предыстория, позволяющая видеть, как проявляются разные качества личностей. В каждом эпизоде есть полноценный подсюжет, присутствуют тайны и драма. Построение мира в сериале и представление терминов происходит естественно, с помощью художественных приемов. Визуальное оформление, CGI и декорации правдоподобно передают ужасы и напряжение мира, где существуют призраки. Локвуд и Ко — это хороший, свежий детективный триллер, в первую очередь ориентированный на подростков и способный порадовать проработанными персонажами и сюжетом.
Казино. Кратко говоря, это увлекательный сериал с достаточно быстрым и интересным сюжетом, отличными актерскими работами и комедийными элементами, вплетенными в криминальную историю. В сериале зритель следит за прирожденным бизнесменом по имени Чха Мусик, который после обвинений, спасаясь от преследований, переезжает на Филиппины. Он встречает сомнительных партнеров, которые предлагают ему новую концепцию казино-бара, где игроки играют в баккара на купоны, которые потом обмениваются на спиртное, спиртное на наличные. Мусик сомневается в законности такой схемы, но пытается улучшить ее, развить в другой стране, справиться со всеми возможными юридическими проблемами и конкурентами, а заодно разработать стратегию по завоеванию политических и деловых кругов на Филиппинах. Сюжет сериала достаточно увлекательный и быстрый, иногда повествование становится немного жестоким, но это не особо влияет на восприятие сюжета. Все актеры в сериале справляются со своими ролями. «Казино» является широкомасштабной криминальной комедийной драмой, которая легко привлекает внимание зрителей с самого начала. «Затерянная в метели». Сериал начинается с семьи, которая посещает праздник кавалькады королей волхвов в Малаге в 2010 году. Когда отец покупает воздушный шарик для 5-летней Амайи, она убегает и исчезает. По данным видеонаблюдения, ее похитили, но реального прогресса в расследовании не было до тех пор, пока на 12-й день рождения Амайи Мирен, студентка-журналистка, работающая стажером в газете, не получает кассету с записью, на которой девочка жива и здорова. Это возобновляет расследование, а Мирен начинает собственные поиски Амайи. В целом сериал легко завоевывает внимание зрителя с самого начала и держит интерес практически до конца. Развязка большей частью сюжета происходит к финалу, но происходит и типичный поворот проектов Netflix. Остается достаточно вопросов, чтобы возникла вероятность выхода нового сезона. В любом случае, персонажи были интересными, а актеры отлично справились со своей работой. Подход фильма к повествованию также увлекателен, даже когда в своей хронологии перескакивает с одного года на другой. Хотя присутствие Майи на экране ограничивается видеороликами, которые Мирен получает с интервалом в года, терпеливый зритель дождется и полной картины истории к концу сезона. В целом, «Затерянная в метели» — это хороший сериал, который не затянут. 6 серий, даже несмотря на в каком-то смысле открытый финал, можно легко воспринимать как мини-сериал. Это как раз то, что нужно, чтобы захватить зрителей и полностью рассказать историю о поиске пропавшей девочки. На этом у меня сегодня все. Спасибо за просмотр. Если видео вам понравилось, то не стесняйтесь делиться ссылкой на него со своими друзьями, подписываться на канал и жать на кнопки под плеером. И до встречи в следующем выпуске. Пока!